Все, давай, держи сразу. Побереги силы. Друзья, всем привет. 16 октября. Лембовская солнечная погода. Сегодня здесь проходит осенний марафон. 20 и 10 километров. Ребята стартанули уже на 20-ку. Также сегодня скандинавская ходьба уже отходила. Ну и, в общем, я бегу сегодня 10-ку. Отдыхаем, расслабляемся. Кстати, пока ехал в Лембово, везде уже лежал на дороге, можно сказать, не снег, а прошел такой отличный град, и было очень скользко. Шел дождь, а здесь в Лембово отличная, солнечная, позитивная погодочка. Все, ребята, мы с вами уже встретимся на моем старте на 10 километров. Такие вопли! Не хочется победить! Здорово, Антон. Давай, милый, давай, родной, давай, дорогой! Игорь Бронников! Местную фотку сделать. Вот они, 4 километра пройдены. Остается совсем немножечко. 6 км. Честно сказать, нереально жарко. Что-то я не надеялся на такой расклад. Думал, будет холодно, но нам повезло. Не знаю, конечно, кому нам. Мне лично не очень. Потому что ветровочка меня согревает. Прям как теплый плед зимой. В общем, лес, природа сказочная, воздух, фу, дышим полной грудью. Ай, очень-очень замечательно. Фу. Совсем чуть-чуть, это 1 километр, а то есть 1000 метров ровно, и мы уже слышим нашего родного дорогого Анатолия Антропова, который всегда болеет за всех, рад и счастлив каждому. Все, ребяточки, скоро финиш. Спасибо, Анатолий! Давай, милый, давай, родные! Красавцы наши, только вперед, ни шагу назад! Ну вот они, последние 100 финишных метров. Ура, друзья! Вот такие красивые медальки были сегодня на дистанцию. Давай, давай, молодец!
Давай, давай. Красавица ты наша! Родная, золотая, любимая! Иду. Давай, чуть-чуть осталось потерпеть. Давай. Ну что ж, девушки спустились, а мы мужчин приглашаем в группу N50. Поздравляем наших девушек. Медали, грамоты, небольшие подарочки от партнеров мероприятия. Абсолютно дистанции 20 километров среди мужчин. Абсолютно первенство вот выглядит так. Также девушки у нас попадают в абсолютный зачет на дистанции 20 километров. Кубки тоже им. Первое, второе место. Ну что, друзья, это был осенний марафон в Лембовово.